Всем привет, дорогие подписчики! С вами снова я, Даня, наш оператор Егор и Леха. И сегодня у нас будут страшилки. Мы в полной темноте. Да, мы в полной темноте. Так, поскольку сегодня у нас не выйдет мультфильм. Да, потому что там какие-то вот с кораблем нюансы. Да. Сегодня будет страшилка. Угу. Так, чтобы рассказать. Придумал. Так, скажем одну запланированную страшилку. Так. Итак, приглушим свет и начнем. Рассказ идет от лица главного героя. Когда я был маленьким ребенком, лет 7, я играл у себя в комнате. И вдруг я услышал какой-то стук в окно. Это было странно, поскольку я жил на 6-м этаже. Я сначала подумал, что это постучало в окно дерево, поскольку ветер был очень сильный. Но когда я посмотрел, я увидел странное существо. Тело как у птицы, а именно у совы. Ноги выгнуты назад и очень сильные. Тело было большое и неуклюжее, но самое страшное была голова. Голова была человеческой и со страшным оскалом и улыбкой. Я закричал и побежал в другую комнату. Когда я посмотрел в окно, я увидел это существо. Оно только-только садилось на подоконник. Я побежал к маме на кухню и рассказал о том, что произошло, но она мне не поверила. Когда я зашел в комнату, на окне этого существа не было. Только перо. Единственное напоминание об этом. Сейчас я уже взрослый и не знаю, было ли это правда или просто сон. Однажды ночью, когда я шел из магазина, я увидел эту самую птицу, которая напугала меня в детстве, на ветке дерева. Я испугался и побежал домой. Когда я выглянул в окно, там никого не было. Ни птицы, ни ничего подобного. Только крыса пробежала у скамейки. И вдруг, когда я обернулся, я не увидел ни крысу, никого больше. Крыса не могла так быстро убежать, поскольку я бы увидел это. Я подумал, что это была та самая птица. Утром, когда я шел на работу, я увидел на столбах множество объявлений о пропавших животных. Я примерно мог догадаться, кто это был, но все-таки точно я этого не знал. Когда я был практически у места, где я работаю, я услышал, как маленький ребенок говорит своей маме о том, что он видел в окне орла с человеческой головой, который пытался залезть в окно. Когда я посмотрел на них, я увидел, что мать идет с лицом, ничего не выражающим, как будто бы она ему не верила. Но он все продолжал упорно рассказывать об этом. И вот я опять возвращался домой. Я старался идти как можно быстрее, но птицы я не увидел. Когда я зашел домой, я уже лег на диван, включил телевизор и вдруг услышал стук в окно. Я резко обернулся, чтобы посмотреть, кто стучит, и увидел там эту самую птицу. Она зловеще улыбалась и царапала мое окно. Я быстро выбежал в коридор, запер дверь и продолжил спать там. Подождите, а YouTube будет? И уже в коридоре я продолжил спать и плавно засыпал. Утром, когда я проснулся, я посмотрел в окно. И там никого не было уже, только царапина, которую оставила эта птица. На следующий день
на следующий вечер я опять возвращался домой. Все было практически точно так же, но вдруг я опять услышал этот стук в окно. Птица опять сидела там. Я быстро выбежал из комнаты, закрыл за собой дверь, забежал на кухню, чтобы взять нож. Ну, мало ли что. Я слышал, как этот стук продолжается. Становится все громче и громче, громче и громче, громче и громче. И вдруг я услышал треск стекла. Оно разбилось. И вот я начал слышать, как это нечто ходит по моей комнате, царапает все. И вдруг оно начало биться в дверь. Я не выдержал и выбежал вообще из квартиры, запер за собой дверь. Переночевал я у друга. Я ему объяснил, как все было. Он мне не поверил, но решил оставить. Когда я вернулся, я увидел, что все вокруг разодрано. Обои разодраны, все в царапинах, везде валяются перья. Когда я прибрался и переклеил обои, я вызвал рабочих и сказал им повесить решетки на окна. Они спросили, зачем мне нужны решетки на окна на 6-м этаже. Я им сказал, что надо. На следующий вечер я уже спокойно сидел у себя в комнате. Зашторил окна, чтобы уж не видеть наверняка этой птицы. В последнее время я перестал вообще практически ходить на улицу, только из надобности. И теперь я точно мог сказать, что мой дом — моя крепость. Итак, надеюсь, вам понравилась страшилка. Не забывайте ставить лайки, подписываться, жать на колокольчик. И всем пока!